Поэтому, когда мы говорим о занятости, когда мы говорим о высоких заработных платах, мы в первую очередь должны принять закон о поддержке национального производителя, чтобы могли создавать рабочие места, могли давать высокие заработные платы и расширять внутреннее производство. И мы, безусловно, должны в законопроекте о занятости дать стимулы национальному производителю принимать на работу молодежь, принимать и организовывать предприятия, филиалы в сельских местностях, в небольших городах, чтобы мы гордились той продукцией, которую производим, и давали достойную сегодня заработную плату людям и применяли высокие технологии. Тогда будет работать экономика, тогда будет работать национальное производство. И тогда мы увеличим и результат, и увидим тот результат, который можем получать в нашей стране. Поэтому я сегодня здесь для того, чтобы обсудить и закон о национальном производителе, и законопроект о занятости. И сегодня мы разрабатываем законопроект о экспортно-импортной политике государства для того, чтобы поддержать национального производителя, дать ему нормальные условия для конкуренции. На внутреннем рынке и те, кто качественную продукцию производит, те должны поддерживаться государством. И основное направление государства это сегодня 200 рабочих мест. Создадите завтра 400 рабочих мест, дадите людям достойную заработную плату. Государство вам за это даст помощь и даст поддержку и даст стимулы, а не так, как сейчас создали легальное предприятие, проэкспортировали, привезли в страну валюту, за это к ним прислали десятки проверок. И понятно, что люди просто не видят перспективу и не видят и не желают сегодня расширять производство, потому что не уверены в том, что вообще государство в этом заинтересовано. Поэтому нам сегодня нужно менять в стране приоритеты. Развитие экономики – это есть основа благополучия и благосостояния людей завтра. И Сейчас для этого у нас есть все возможности и есть уникальные перспективы, которыми нужно воспользоваться.